пожаловать на мой канал! Сегодня я хочу с вами поделиться очень интересным рецептом. Это салат торжество. Те, кто его пробует, думают, что там есть ананас и лук, как все привыкли видеть в салатах. Но ни одного ингредиента, ни второго там нет. Салат торжество получается очень легкий и нежный, а самое главное вкусный. Ну что, давайте готовить! Итак, для рецепта понадобятся такие ингредиенты. Куриное филе, я его отваривала в подсоленной воде, добавляла еще по вкусу черный перец горошком. Также понадобятся маринованные огурцы, яйца вареные, картошка, у меня она тоже уже отварная, чернослив вот такой. Понадобится еще майонез, по вкусу будем добавлять соль. И черный молотый перец. Итак, начинаем с куриного филе. Его натираем на крупной терке. Готово. Вот такое получается куриное филе. Итак, пока что его откладываем в сторону. Занимаемся дальше картофелем. Берем картофель. Вот такой у меня среднего размера. И также натираем на крупной терке. Готово. Итак, высыпаем его в емкость и отставляем пока что в сторону. Занимаемся дальше солеными огурцами. Это в сторону. Итак, огурцы. Нарезаем огурцы маленьким кубиком. Высыпаем. Вот такой получился мелкий кубик в сторону. Занимаемся яйцами. Отделяем белок от желтка. Готово. Теперь можете или натереть на терке, или мелко нарезать. Отдельно белок, отдельно желток я буду натирать на терке, натираю сначала белок натираю теперь желток готово вот посмотрите отдельно белок и отдельно желток. и последнее что мы будем нарезать это чернослив нарезаем полосочками. я знаю что некоторые чернослив замачиваю, на 10 минут заливает кипятком. Но я такое не люблю. Я люблю, когда вот он такой весь натуральный и вкус у него не теряется. Нарезаем вот такими вот полосочками. Вот такой получается чернослив, аккуратно тоненькими полосочками. Итак, все уже подготовлено. Теперь берем тарелку кольцо, чтобы были красивые, аккуратные слои. И этот салат всегда начинается с картофеля. Выкладываем его на низ. Это будет первый слой. Выкладываем и хорошо утрамбовываем. Добавляем сверху немного соли. и немного черного перца. Теперь нужно хорошо промазать майонезом тоненьким слоем. Второй слой это маринованные огурцы. Выкладываем хорошо и сверху майонезом. Хорошо все распределяем по всему дну и немножко утрамбовываем. Кому как удобно, может и ложкой. Майонез добавляем. Затем идет куриное филе. Вот так вот выкладываем все и распределяем. Немного добавляем черного перца. Подсаливаем. Так как я варила филе в соленой воде, немножечко соли. Хорошо все это промазываем. Теперь майонезом. Аккуратно выкладываем чернослив. После чернослива майонез не нужен. Выкладываем сверху белок. И хорошо все распределяем по всему дну. Добавляем немного соли, подсаливаем белок. И сверху майонезом. Теперь идет последний слой, это желток. Высыпаем. Вот и все, в принципе, салат готовый. Теперь нужно поставить его в холодильник, пускай немного возьмется. Но для видео я сейчас попробую да, аккуратно достать это все и в конце украсим с вами зеленью. Аккуратно открываем и достаем. Вот так. Конечно, хорошо будет, когда он постоит в холодильнике, немного возьмется, слои скрепятся, но ничего, оно и так, смотрите, как хорошо держится. И теперь украшаем зеленью. И вот такой салат получается в разрезе, смотрите. Видите, аккуратный, маленький. Украшаем. Зеленью можно украсить укропом или зеленым луком. Вот такой получается свежий зеленый салат, и теперь его можно подавать гостям. Посмотрите, какие цвета и какой разрез. Каждый слой видно. Все очень вкусно и приготовлено с любовью. Обязательно берите этот рецепт себе на заметочку. Ставьте лайки. Мне будет очень приятно. Спасибо вам за просмотр. Пора кушать вам всем пока.